Три, два, один. Поїхали, як завжди, бачите мене, бачите руки Сергія Меджик Мані. Так раз на два тижні ми повертаємось на Ютуб канал Віоліті про колекціонування, щоб говорити про свіжі новини, щоб говорити про побажання Сергія Меджик Мані з приводу того, що ви можете купити на Віоліті або продати, а також що трапилось у нумізматичному світі. Сергію, привіт тобі! Дякую, привет всем глядачам. Ну что ж, недавно была продажа на сайте НБУ очень интересной монеты. Очень такой, скажем так, долгожданный. Служба зовнешней розвитки. И, наконец-то, пошла продажа этих монет. То есть сейчас мы ожидаем еще в коммерческих банках дополнительно. Посмотрим, по какой цене нам будет эту монету продавать. Монета одна из... Ожидаемых. И это первая монета за 2025 год от Национального банка Украины. Очень интересный экземпляр, за которым мы все активно следим, наблюдаем, и как инвестиция одна из прекрасных монет. Также недавно была интересная продажа от Нацбанка, опять монеты, вот эта новогодняя игрушка, монету выставляет Нацбанк уже ну, много раз, то есть он по чуть-чуть вот так вот дозированно ее продает, по тысяче штучек выставляет, несмотря на то, что у монеты огромный тираж, но он таким образом подстегивает интерес, и монета всегда продается. То есть, несмотря на огромный тираж, за счет дозированной продажи Нацбанк таким образом реализует весь тираж. То есть, если он сразу бы выкинул весь тираж, то не факт, что монету бы покупали. А так, за счет дозированности люди покупают. Плюс монета все равно красивая, она интересная, и есть вероятность, что когда-нибудь даже и начнет неплохо дорожать. То есть как инвестиция, так как она праздничная, она постоянно движется в каждый год, она будет под праздник всегда дорожать в цене. Ну, как есть вероятность такая, типа как у нас некоторые монеты уже есть подобные. Це почули Сергію. Служба зовнішньої розвідки. Нацбанк випустив на честь Дня зовнішньої розвідки України, який з 2018 року святкується цій структурі понад 100 років. Ялинкова іграшка. Так, ми дуже багато говорили на Віоліті протягом останнього місяця, протягом завершення грудня та січня в подкастах з колекціонерами та дослідниками ялинкової іграшки. Тим, хто пропустив, раджу. В опис цього відео там можете знайти ці випуски. З новинами на сьогодні все. Так, да, поожидаємо. Там ще дуже багато інтересного має бути в році, году, ми чекаємо. Більше поки банк молчить. З мірових новостей поки теж на паузі. Тоді традиційно переходимо, що купити, що продати. Да. Итак, что купить? Это очень такой вопрос щекотильный, щепетильный и да, для многих инвесторов интересный. Обратил внимание на очень интересную монету 10 гривен 2014 года Олимпиада в Сочи. Эта монета очень недооцененная, так как у нее тираж всего лишь 2000 штук, и учитывая, что не Зибер, 15-тысячная 2-гривенная монета, аналог так называемой стереомонеты, то есть она чем-то похожа, ну, грубо говоря, на эту же монету, только маленькая из дешевого металла. Но тот нельзя стоит от 4 до 5 тысяч гривен. А данная монета в серебре, ее не так уж и много в продаже, и стоит она от 6 тысяч гривен. Притиражает 2000 штук. То есть это, ну, скажем так, на нумизматическом рынке Украины это очень недооцененная монета, поэтому можете обратить на данную монету внимание. Додаем ей вартости это... тем, что згадуємо в нашем огляде. Е. Yeah. Да. Также из интересного, то, что, в принципе, стоит к рассмотрению, это монета номиналом 20 гривен, Сад Божественных писей. Обалденная монета, двухкунцовая, э, с тиражом 2500 штук. Тоже недооцененная монета, плюс она в серии. И к этой же монете, кстати же, до пары можно присмотреть еще монету... Это, ну, это ладно, чуть-чуть дальше я скажу. Данная монета стоит на данный момент от 105 тысяч гривен. То есть, в принципе, по, э, по 5 с чем-то тысяч гривен за унцию. Но так как монета очень красивая, много золота на ней, реально стоящая к э, покупке. И третий вариант туда же, грубо говоря, к этой же серии. Это монета, посвященная 150-летию рождения писательницы Украины Леси Украинки. 2021 года монета, двукунцовая. Почему на ней увагу? Потому что у нее достаточно маленький тираж. И при всем этом... У нього виходить раз також же, тисячі штук, і стоїть она від 8000 гривень. Тобто вона навіть що дешевле стоит, ніж сад божественних пісень. Як То завжди, показуємо монеты. на екрані приклади лотів на Віоліті да, да, да. з цінами, які можна зустріти саме да. цієї монети, як і інших. Так, да. да. ви бачите ці монети і приймаєте для себе важливе рішення. Я тренуюся. Так, так, ми о, чуємо. О. Та, Сергій може тренуватись просто в е, наших з тобою зустрічах. Це на я цю... хвилююсь. <с> <с> <а>... Це, ми, тако, це ми, ми також можемо, це ми також можемо відчувати. <с> І так, е, що ж продати? Так, що, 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 що ж гривень... продати, пане Сергію? Що скажете нам? 5 гривень, 2013 року, українська вишиванка. Э, стоимость данной монеты от 3 тысяч гривен, притяжая в 30 тысяч э, штук. Э, к чему говорю, почему ее можно продавать? Потому что монета, в принципе, она, скорее всего, учитывая тираж, возможно, достигла уже своего потолка, потому что очень много предложений данных монет. То есть она не является редкостью, их в продаже mm -hmm. много. В принципе, mm -hmm. ее можно заменить на какие-то другие позиции, которые еще не дошли до своей стоимости. Соответственно, если у вас есть количество, самое время уже фиксировать прибыль. Конечно, все зависит от того, почем вы ее покупали. А какая была Значит, цена там 2-3 тому? Ну, прикладом. 1000 гривен, 800 гривен uh -huh. были uh -huh. цены. То есть где-то 3-4 года назад вот такие были цены. Сейчас от 3000 начинается цена. То есть в принципе могут и больше накидать в зависимости от самого аукциона, как вы ее будете реализовывать. И вторая позиция для продажи, если у вас, конечно же, она есть, это супер интересный набор монет пектораль 2019 года с тиражом 4000 штук. Стоимость на данную монету уже стартует от 40 плюс тысяч гривен. То есть, если у вас есть такой набор монет, вы можете его уже начинать потихоньку реализовывать, фиксировать свою прибыль. Конечно же, все зависит от того, почему ее покупали. Например, если брали по 10-11 тысяч или вообще по 7,5 тысяч гривен данный набор, то можно неплохо зафиксировать прибыль и данные денежки переложить в какие-нибудь другие интересные позиции, которые в будущем у вас также могут подорожать. Соответственно, данный набор очень неплохо себя показал в стоимости. Да, он был в моменте, там цены доходили до 60 тысяч гривен за такой набор, но сейчас у него устаканилась стоимость от 40 плюс тысяч гривен. То есть, соответственно, неплохие деньги при тираже 4000 штук. Зразумело. Вот, и теперь самая интересная рубрика интересные лоты. Давай, давай до интересных до лотов ты расскажешь, что в тебе э, перед твоими руками, что в тебе сегодня на столе. Ага. Это огромная куча серебряных инвестиционных монет. Тема э, достаточно интересная в будущих роликах, конечно же, буду обсуждать уже мировой уровень инвестиционных монет. Надеюсь, к тому моменту Национальный банк Украины нам продаст архистратига, которого мы все очень сильно ожидаем 2024 года. Там такая милитари, красивая монета, она большой серии, с 2011 года выпускаются эти монеты. Но также есть мировые инвестиционные монеты, и это э, как бы Тема, которая всегда выпускается во всем мире, учитывая, что курс серебра на данный момент стоит в районе 30 долларов, а золото очень сильно оторвалось в отличие от серебра, соответственно, в серебро можно потихонечку входить. И это вам как фон такой хороший, чтобы вы тоже начали потихонечку присматриваться к мировым монетам инвестиционным. Сергей, и вы можете поискать такие монеты. Сергей, давай я тебе так запропоную. Всім тим, кому цікава тема інвестиційних монет, якщо ви хочете, щоб ми її підіймали, говорили про це в наступних випусках. Залишайте в коментарях. Пишите в коментарях напишіть. Да, напишіть в коментарях, поряд. що ви хочете, ну, що? щоб нам Сергій Меджик Мані про це розповів. І так, давай так та, і давай цікаві лоти, що тобі е, е, було, м, ну, скажімо так, не просто цікавим, а те, про що б тобі захотілося розповісти. что ты побачив на Виолете, пока мы с тобой не бачились? То, что меня очень поразило, я прям не ожидал такое увидеть, это вот такая интересная монета Орлан Белых и с тиражом 2500 штук в слабе от PCGS в топ-грейде э, Proof-like 70, то есть это самый топ-грейд, и стоимость на данную монету не очень, скажем так, высокая. Монета имеет брак-поворот, но все они такие. Так, Нацбанк нам сделал, удивительно, непонятно по какой причине, но это их проблема. Но лот классный, по ссылке в описании вы можете его присмотреть для себя. И еще один лот очень интересный, это рубль Петра Первого, который просто ну, восхищает своим состоянием конечно же, и стоимостью, в, от NGC, а у 55 1721 года вот такая красивая монета с высоченным рельефом. В описании. Бачим, и, обратить на такую. Так, так. Посылание в описании можете побачить. Сможете побачить, и сами подивитесь. Це да. это то що била і з інтересного що сказати? Як завжди, конструктивно, як завжди, дуже ємко та щільно, ми з тобою поговорили. А, якщо у вас є питання до Сергія Меджикмані, якщо є побажання з тем наступних випусків, будь ласка, залишайте їх в коментарях, все читаємо. Дякуємо кожному за перегляд. Дякуємо кожному за ваші емоційні е, і не дуже вислови. Е, як завжди, раз на два тижні. Бачимось, чуємось з автором каналу Magic Money Сергієм. Дякую тобі. А, дуже, дуже дякую. Я стараюся. Побачимось, Па-па.